Я расходила на миньонов и пришла в ресторан пообедать. Так, а Света Вере тут купила подарочек. Что это, Веру? Это набор какого-то зубастика. Набор Playboy. Да. А что в него входит? Давай откроем, посмотрим. Может, тетя Света поможет тебе открыть? Да. Только тетю Свету не снимайте. Это Света не Тетя снимает. Света обедает. На обед у нее сегодня пицца. Челюсти страшные, страшные. Ничего страшного. А это зубы делаете. На. Так, это набор для стоматолога, да? Вера у нас хочет стать доктором, любит различные докторские наборы. Батарейки, может, кстати, купить. В других сериях мы покажем наши другие наборы для стоматологии, для лечения специального человека. Это бурмашина, что ли, лежит? Да. Бурмашина. Вот. Набор для того, чтобы чистить зубы. Ну, пластилин мы, наверное, не будем доставать. Да. Я так понимаю, что челюсти соединяются. Верх головы и низ головы. Да. Так. В общем, когда мы сделаем этого мужчину, мы снимем следующий репортаж, да, Веру? Да. Как будем делать зубы его, да? А сейчас мы его сделаем. Ну что, фильм про миньонов тебе понравился? Да. Ну что, говори тогда, пока-пока. Пока-пока. Будем обедать.